Вот, погода распогодилась. Тучи ушли. Все хорошо, даже здесь, пока я спал, немножко подсохло. Короче, сейчас уже 4 часа. Я не знаю, во сколько я сюда приехал. И затопил печку. Разделся. Одежда сухая сейчас уже у меня. Я, короче, лег и только что встал. Вот это отдых. Отдых сегодня получилось. Реально я отдохнул. Просто от всего. Просто лег и спал. В избушке тепло. Сколько изб. Вот я сегодня 3 избы там. У всех разные. У всех свой комфорт. Но поверьте, своя изба все равно лучше. У каждого своя изба лучше. И вот я тоже в своей избе расслабился. Отдохнул капитально. Вот где-то свалилась, сгнила. Вот. Ну что, день прошел. Я только на 1 день сегодня приехал. В следующий раз уже, наверное, приеду с Туланом. На УАЗике приедем. И здесь будем заготавливать сено. Сейчас трава. Ну вот видишь, как погода сегодня. Дожди были. А сейчас такое впечатление, что вообще дождя и не было. Вот. Значит, ну все равно, как бы я накатался, наездился сегодня, получил от этого удовольствие. В следующий раз выберу более такой хороший прогноз погоды и плащ возьмем. Ну и болотные сапоги обязательно надо взять. Что здесь, в принципе, все пока. Все ништяк. Пока все работает. Комарье, конечно. Ладно, сейчас попью чай из термоса и дальше буду думать, что делать. Может, на рыбалку сходить. В то же время что-то и неохота. Не знаю. Как-то все лень, честно говоря. Еще рюкзак. Этот. Ну, в общем, я сразу лег и спал. Уф, капец. Вот это да, хорошо-то как. Такая тишина, спокойствие, и комаров вообще не было. Я вот этот пластину, не пластина, а вот эта спираль на печку поставил. И, видать, тоже какое-то выделение, запах идет. Вообще комаров не было. Я уже рыбачу. Блин, вон конец. У этой елки вот поперек дороги. Половина, и вон еще. Оттуда вот такая высокая елка здесь упала. Там, в общем, попробовал. Один окушок где-то сантиметров 15, наверное, за блесной шла и все. Не схватила ничего. Ну, тут тоже посмотрим, проверим. Фу. Комары, конечно, доливают. Очень много их. Фу. Вот этих верхоплавки сколько. Фу. Гриб нашел. Червивый. Первый гриб. Фу, место хорошее тут. Хотя бы до этой ивы еще покидаю, дальше не пойду. Один раз я здесь 72 сантиметра щуку вытащил. Короче, тоже
рыбачил вечером, а с той стороны прям туча, гром такой шел. И вот прям возле берега схватил. Огромная, ну 72 сантиметра щука была. Тут погода менялась, и вот щука брала. Здесь, смотрите, вот дорога раньше была. И вот здесь проходила где-то вот тут примерно. Все уже под водой. Представляете? Берег уходит. Вот такие дела. Ладно, сейчас спущусь, покидаю еще. Если ничего не будет, поеду домой. Грибов нету, к сожалению. Но один гриб вот за целый день. И все. Ладно, последний заброс. Оттуда уже спускаюсь. Опа. Вот и все. Может, из-за того, что вода большая, может, рыбы нету. Ни одного подхода. Любым способом уже пробовал. Даже маленький щурек не подходит. Ладно, все, шабаш. Другой раз. Лучше поплавком пройти здесь червякам. Думаю, окуней больше наловлю, чем эту золотую щуку. На червяка, на поплавок другой раз порыбачим. Подъем, конечно, капец. Лучше там поднимусь. Рябина, между прочим, тоже есть. Но черемух в этом году очень много. Прям в изобилии черемуха. Смотрю, выводки. А, вон утки есть. Вон, 2 штуки. Далеко. Почти на повороте. Чирки. Прям в траву зашли. Чирочки есть. И ушли, и все, не появились. На середине дороги. Что за фигня? Рябчики, что ли? Выводок рябчиков, может? Прямо на дороге. Похоже на рябчики. А тут недалеко. А, вон, рябчики, ребят. Да-да-да. Вот еще один. Вот тут сидели, выводок. Летают уже хорошо. Просто так их не увидишь тут. Сюда вот куда-то сели они. Далеко не улетели. Выводок рябчика. Отлично. Утки здесь должны быть. Чуть дальше. Я их прекрасно видел. Или еще дальше, блин. Где-то вот тут они были, сидели. Хитрые.
Спрятались, ребят. В траву зашли, видать. Чирки здесь были. Ладно. Особо беспокоить не стану. Самое главное увидел. А потом верьте, не верьте, я вам честно говорю. В общем, утки штук 3, наверное, их видел. Штуки 3. А рябчиков примерно 7 штук точно было. Обычно выводок до 12 штук рябчики бывают. Спорхнули, улетели. И все, вот тут прям здесь и сидели. Мамка так вытянулась. Думал, заяц сидит или что там. Как-то перебор. Большая была. Большая мамка рябчик. Ну, отлично. Есть уже надежда на осень. Охота на рябчиков, охота на уток. Так что это сейчас надо просто, чтобы июнь, июль, до середины августа, ну просто время, чтобы быстрее пролетело. Жара вот эта, комары, дожди. А уже в сентябре, ребят, будет красивая охота. Ну как получится, конечно же. И грибы, ягоды там. Уже ты в лес идешь, пустым не возвращаешься. Что-то все равно набираешь. Набираешь ягоды, грибы. Там бывает повезет и с ружьем что-нибудь добыть. Вот. Кряквы обычно ночью выходят. Они тоже здесь любят на этом месте жить. Фу. Опять спотел. Ну, блядь, сырость. Вот эта погода. Хорошо, что ветерок есть. А так на улице сыро. Все, иду на избушку, ребят. Сейчас собираюсь и уже поеду. Потихоньку, не спеша буду ехать. Смотреть. Может, где-то и найду гриб. А с рыбалкой сегодня не везуха у меня. Что-то. Но все равно, как получилось. Зато реальность. Показываю, как есть. Сперва на смартфон заснял. Сейчас вот немножко тоже на видео поснимаю, ребят. Вот это все. Красота. Вот эти бабочки, которые я вот на дороге я вам снимал. Вживую они как. Тоже все заняты чем-то. Питаются вот этими цветками, нектаринку собирают, нектар или что они там собирают. Тут тоже и шмель вон. Не до меня им. Просто заняты. Завтракают, обедают, ужинают, что они делают. Ну, примерно так. Вот. Я уже собрал удочки возле избушки. Хорошо. Вот погода как резко изменилась. Сейчас благодать. Все, собрался. Матрас так повесил сегодня. Потому что я спал, блядь, так спотел. Но немножко даже отсырело. Вот. Печка просто огонь. Меня согрела. Блин, лучше буржуйки ничего нет. И не устаю повторять, так как вот сегодня видели, я весь сырой до трусов был. Затопил буквально за 5 минут. Я уже лежал. И было мне очень даже тепло и жарко. Все, давай, изба. До новых походов. Скоро будет сенокос, ребят. Поход сенокос. Двери открытыми оставлю, как всегда. Я никогда не закрываю двери. И вон там нижний венец все продувает хорошо. Собрался, груза мало. Ничего практически нету. Вот такие дела, ребят. Сейчас поеду. Обратный путь особо снимать не стану. Здесь все деревья, все повороты вы уже знаете. А для новых подписчиков, конечно, каждый новый подписчик ищет себе интересные моменты. И каждый фильм для него интересен по-своему. Так что где-то я тоже повторяюсь.
Ну, это уже не лишним будет для новых подписчиков. Вот. Ну, с рыбалкой не удалось. Ничего не поделаешь. Другой раз порыбачим. Все, класс. В следующий раз здесь скосим, траву уберем. Здесь будет стоять стог. Вот эти дрова спилим. Пилу принесем. Привезем тоже, сложу. Вот эти сырые дрова. И еще буду заготавливать там. Видели, сколько деревьев свалилось? Кто на корню, их не трогаем. А уже кто сломался, что сломалось деревья, то это будем сюда. Здесь поленницу именно на улице сложу там для зимы, там для осени. Ну и еще сухие дрова сюда еще привезу. Вот сухие дрова, вот эту поленницу надо полностью забить дровами, чтобы запас дров был. Так что еще раз говорю, походы еще будут и интересные. Все, там смотрите, как сказать, за избушкой я только что вот заметил, там как же пихтач, и он начал сохнуть. Да, что-то рыжие у него эти ветки стали, высыхает как-то. Не знаю, какой процесс там. Здесь вот все хорошо. Что могу сказать про березовые веники? В этом году листья не такие хорошие. Сейчас еще вам покажу. Не скажу, что 100% все деревья, но вот на глаза вот начали попадаться такие, наверное, из-за изобилия дождей. Листва в этом году плохая. Вон. Весь в дырках, желтеет. И вот снизу начинается, наверху вроде, да, и одинаково, наверху то же самое. Вот. Здесь вообще кошмар, блин. Все какое-то вот нехорошая листва. Вот. Насчет бани. В прошлом году отремонтировали кровлю. Не надо беспокоиться, что там протечет. Но вот хреново то, что вот такие листы перестали продавать частным людям. Что хороший материал для кровли. Но сейчас продажи их просто нету. Баня вот такая. В принципе, как-нибудь тоже надо помыться здесь. Но не люблю особо я мыться, париться. А так, все сухо здесь хорошо. Вот, тоже открытым оставим. Кто смотрит мои фильмы, обязательно открытым, на лето открытым оставляйте помещение. Пусть продувает, понимаете? Вот видели, я сегодня вот показывал вам. Там избушка, весь плесень, уже все. Этот процесс, во-первых, не остановить. И если есть поддувало вот снизу, под бревнами, эта плесень как бы боится ветра, солнца. Ему надо, этот плесень любит сырость и темноту. Вот. Все, давайте поедем. Здесь замок цепи, вон он. Прям вот хорошо попало. Ну, сейчас поеду, я подтяну цепь. Цепь явно уже как бы слабый. Да, надо подтянуть. Фух, ладно, избушка, давай, пока-пока. Автоматом я пошел. Ну, вроде как держится, но более-менее.
Цепь выскочил, ребят. Хе-хе. Ух. Опачки. Ладно. Надо подтянуть цепь. Вот и все. Затянуть надо цепь. Ослабилась совсем. Так. Так, надо здесь открутить. И там. Ну, посмотрим, если будет там, выскакивай, подтяну. Сейчас пока едем дальше. Ветка попала, поэтому и скинулся. Пеной вода идет. Значит, прибывая, там дожди поливали капитально, наверное. Здесь, наверное, мотоциклы явно потонет. Если с коляской залезть туда, мы проскочили нормально. Нормально проскочили.
пути проехали. Как вы видели, там цепь выскочила. Но там сучок, ребят, попал в звездочку, и по этому сучку он просто выпал. Хотя, да, он по пружине уже понятно, что надо подтянуть. Ну, пока едет, нормально. В принципе, еду и особо, ну и пока дальше еду, если еще раз выскочит, то уже буду подтягивать цепь. Это недолго. Там 4 болта открутить, ослабить-то есть, и регулировочные гайки там уже закручивать надо. Так, по газам. Вот вы видели, сейчас я горку, и несколько раз вы видели, как я рукой, как бы одной рукой газую до упора, но все равно вот это рычаг, вот этот рычаг. Потом дополнительно еще пальцем вот так догазовываю. В общем, мне надо что-то сделать, чтобы вот, я не знаю, вроде все полностью двумя руками я дома там проверю. Может быть, там этот винтик еще откручу немножко, чтобы больше газовал. Вот чуть-чуть не хватает газа, не хватает. Надо, чтобы хорошо газовал он. И когда едешь на средних оборотах, ты должен чувствовать это. Когда вот ты газуешь по полный газ, и техника не едет, это что-то неправильно. Когда вот ты газуешь, он хорошо едет. И ты скидываешь. Во время этого ты скидываешь обороты. И на средних оборотах ты едешь. Вот тогда двигателю легко. И где вот понадобится большой газ, ты газанешь и проедешь, там проскочишь. Вот. А в остальном, в принципе, что больше рассказывать. Пока езжу, радуюсь. Пока новая техника. Любая техника новая дает радость человеку. Сейчас будет ТО у меня. Буду, наверное, уже в ближайшее время менять масло. Во-первых, поменяю масло в двигателе, потом в коробке поменять надо. Купить масло. В коробке поменяю и подтянуть цепь в первую очередь. Газ отрегулировать. И, в принципе, дальше ездить. Ну, фару еще можно что-то. Фару приподнять. Еще надо что-то. Вот кофры нету. И он очень дорогой. Кофра. Так называемая она вот сюда. Надо что-то придумать. Какой-то большой-большой мешок. Как бы с узлом. Туда, чтобы рюкзак, вещи, все. Вот быстро-быстро. Вот как сегодня ливень вдруг начался. Вот быстро, чтобы туда все напихать. Там узел затянуть и все. Все, у тебя ничего не промокнет. И плащ, чтобы всегда был с собой. Вот надо вот такие нюансы, вот доработки вот такие. Какую-нибудь коробку в багажнике, вот это мне не нравится, вот этот большой плащ. Бля, и пока раскрываешь, открываешь, все должно быть под рукой и ничего, чтобы не промокало. Вот сюда какой-то мешок нужен. И вот можно даже здесь какую-нибудь крышу сделать, съемную, чтобы в лесу вот поставить крышу. Это легко сделать. Сюда 20 на 20 трубу приварить, 20 на 20 вертикальную трубу, а там уже съемную 15 на 15 из трубы каркас какой-то сделать. Идей-то много, в принципе, можно как на каракатах крышу небольшую сделать в такую погоду, вот в дождь. По широкой дороге он не мешает, ничего, нормально едешь. Когда вот по волокам ты, по таким вот местам таежным дорогам, старые волока, если на охоте там за грибами, то, конечно, там лишнее, что-то торчащее, это не надо. А в остальном переделывать что-то пока не стоит ничего, в принципе. Но с таким темпом вот я примерно проехал 100 километров
проехал примерно 100 километров. И на 100 километров у меня цепь вот так растянулась. Но новая цепь была. Скажем, каждые 100 километров, если так будет растягиваться, то цепь быстро, я не знаю, укоротить там можно или нет, там напишите. Если что, вот цепь до упора уже затянул, уже невозможно затягивать, там можно, нет, укорачивать, сколько звеньев скинуть, там шаг, чтобы совпадало. Я на мотоцикле, у меня на восходе такой беды в принципе и не было. Вот слабинка, я говорю, вот техника зверь, вот тянет хорошо, я вам снимал сегодня, вот все показал, но слабинка звездочка, как ни крути, цепь звездочка, больше ничего тут, больше тут минусов этой техники больше нету. Покрышка идеальная, бля, такая рабочая покрышка, вообще класс, это елочка, вообще прет, минус звездочка, того и бойся, чтобы не согнуть там, не ударилась. Вот надо постоянно следить за этим. Огроменная звездочка. И еще цепь растягивается. Надо звездочку какую-то двойную сделать. Вот здесь маленькую звездочку и повыше еще вторую, чтобы вот как-то шло. Вот. Я не знаю, это надо производителям подумать насчет этого. Думаю, многим вот это не понравится. Как бы я уверен в этом. Многих подведет еще в путях эта звездочка. Вот. А пока дальше вариатор еще мне смазать надо. Там крышку сниму, посмотрю. Вариатор, там вкладыши. Вот здесь в этой части надо смазать. Он теплый, горячий тоже. Вот здесь защиту сделал. Но он тоже теплый. Но не горячий, он теплый. И вариатор тоже нагревается. Вот воздух как-то от вариатора или с выхлопом как-то перемешивается. И вот все равно здесь тепло. И вот это Эва сапоги, конечно, не для этой техники. Он нагревается и то бойся, чтобы, как сказать, не согнулась. Вот. Я рассказываю, ребят, как бы, на что он способен, что он может. Дальше, конечно, немножко также буду что-то рассказывать, но особо не буду заморачиваться. Я сейчас первые походы вот так. Там будете видеть, что будет происходить. Как себя покажет вот это. Как он будет ездить. Там еще несколько луж осталось, но терпимо. Основное проскочил. Да, не почувствовал. Тянет хорошо. Хотя, блин, выше середины колеса там такая вот мох с водой. Болото там. Вот такие дела. Ладно, долго тут не простоишь, очень много комаров. Надо ехать, в принципе. Коробка, не знаю, горячая или нет. Ну, такая теплая тоже коробка. Теплая. Тоже для коробки масло придется купить. Там тоже поменяю. Ну, по этому, как сказать, по документам на 100 километров уже надо все менять. Пока остывает, я вот иду, смотрю грибы, а грибов вообще нету. Следующий поход, ребят, будет на УАЗике вот по этой дороге, по летней дороге. Да, нет. Ух. Ветерок поднялся, и то хорошо. Еще в ту сторону схожу и поедем.
последняя остановка. Там дальше уже, ну тут буквально 500 метров, наверное, осталось. Там уже деревня Алексеевка. Все, будем заканчивать сегодняшний поход. Такой получился в основном по катушке. Ну, посмотрим, что дальше будет. Ждите новые фильмы. Всем пока. И еще раз спасибо вам за ваши просмотры. Я немножко остынет двигатель, поеду уже без остановки.